в Васильевском районе? Централизация в Васильевском районе необходима, так же, как и необходима во всей стране потому что в глубине души люди глубоко убеждены в том, что существующая сегодня система управления не совсем рациональна и не совсем правильна. Но, к сожалению, в силу особенностей Васильевского района и в силу особенностей менталитета жителей Васильевского района, это район, который один из немногих районов, не только в Запорожской области, но и в стране, где на территории которого находится такое крупное предприятие, как железорудный комбинат. Это Малобелозерский сельский совет, в котором находятся шахты Запорожского железорудного комбината, который имеет колоссальные доходы в местный бюджет от деятельности этого комбината. И до тех пор, пока люди, жители не поймут для себя реальных перспектив и реальных привилегий объединения карман. Они боятся и не решаются сделать этот ответственный шаг. К сожалению, сегодня, как было неоднократно отмечено в сегодняшнем совещании, на сегодняшний день законодательство некоторые моменты законодательства нашей страны, связанные с территориальным объединением, меняются, меняются не совсем в понятном простого населения формате, и это приводит к тому, что люди продолжают мучаться в своих сомнениях, они бесконечно делают перерасчеты экономически они сделали перерасчет с учетом акцизного сбора который теперь отобрали они сделали перерасчет с расчетом медицинской и осветной субвенции которую теперь переформатировали и вот каждое такое изменение каждый такой перерасчет доходов громад который принимается в Киеве, Делает шаг назад в сознании местных депутатов, местных представителей народной власти которыми являются головы сельских советов, депутаты сельских советов, делают шаг назад на пути к пониманию необходимости и неизбежности децентрализации. Может, они просто боятся власть потерять? Этот фактор тоже нельзя сбрасывать. Есть и такие моменты, обусловленные тем, что, во-первых, эти люди, головы сельских советов, не до конца понимают, что такое быть головой громады и что такое быть старостом. Не до конца понимают тот круг обязанностей и круг полномочий, который ложится на голову громады, на правление громады, на сельского старосту. В этот момент тоже есть. Есть в определенный момент боязни потерять власть. Здесь есть какая-то, знаете, какой-то когнитивный диссонанс. Богатый район, который располагает крупными предприятиями, приносящими доходы, и он будет приносить доходы громаде. Вы говорите, что это является тем фактором, который люди воспринимают как наоборот отрицательный для объединения. Вы должны наоборот стремиться получить как бы власть на места. Совсем недавно в Васильевском районе поднялся вопрос о возможности отступления от перспективного плана. Перспективным планом, который был просчитан на начале процесса децентрализации. Прям прису... Именно этот э, казус в нем и присутствовал, что э, такое мощное предприятие, Запорожский ну, ну, железорудный комбинат, это... которое находится э, на территории села Малая Белозерка, а э, сотрудники комбината проживают на территории города Днепородный и двух э, прилегающих сельских советов Балковского и Орлянского. Да, я вообще Подоходный налог платится по месту регистрации предприятия. То есть все доходы от работающих людей получает сельский совет села Малая Глаза. Вот этого люди... А согласно перспективного плана, город Днепрородный, где проживает большинство работников комбината, это другая громада, отличная от Малой Белозерки. И вот, вот этот казус, эта коллизия, что он обеспечивает кадровым ресурсом соседнюю громаду и не получает с этого даже подоходного налога. Ну, вроде бы сейчас у нас диалог налаживается, рассматривается перспектива объединения в одну громаду села Малая Белозерка, где находится предприятие, и окрестных населенных пунктов, где проживают сотрудники этого предприятия, село Балки, Орлянка и город Днепровод. А вот консультанты АМУ сегодня помогли головам, на ваш взгляд, как-то вот склониться в сторону объединения? То есть, как -то есть. Знает, Я очень надеюсь, знает. очень рассчитываю Хорошо, на что то, мы что мы сегодняшняя спасибо. встреча да, была благотворной. Иван, после каждой, иван, э, каждой такой иван, встречи, иван, после каждого иван, приезда иван, делегации иван, из областного иван, офиса реформ, нас, наши руководители еще долго дискутируют эту тему. Между собой, с нами, рассчитывают различные варианты, рассматривают различные перспективы. Я очень рассчитываю на то, что сегодняшний приезд будет таким же плодотворным. Это даст новую почву для размышлений, новые данные для расчетов. И я очень надеюсь, что вслед за Подгорненской громадой И в ближайшее время еще два-три сельских совета подадут заявку на создание территориальной громады.